Друзья, всем добрый день. Вот я снова в парке. В парке настоящее лето. Очень тепло, солнечно. Я бы даже сказала, жарко, конечно. Вот, кстати, кто спрашивал, в парке открыто кафе. То есть можно здесь покушать полноценно, можно просто перекусить. Сразу отвечу на вопрос. Многие пишут, куда я пропала. Я никуда не пропала. Ну, как я уже говорила, летом, к сожалению, у меня нет возможности ездить в парк так же, как я ездила зимой или осенью часто. Летом я буду ездить гораздо реже в парк. На это есть несколько причин. Так что как-то так. Вон козочки бегут. Смотрите, какой пруд. Пока здесь никого не вижу в пруду. Здесь должны быть гуси. Ну, наверное, они там чуть-чуть подальше. Народу пока немного. Я думаю, народ обычно будет к вечеру. Вот у нас Наоми вольер. Ой, какой у них тут лежак. Какой у них ванна. Дверь открыта, значит, их тут нету. Скорее всего, они в домике. Вот такой вот колесико. Вот, кстати, появилась история Наоми. Кто не знает. Она, скорее всего, там лежит. Мы попозже к ней подойдем. Сейчас посмотрим. Норки, соболя у нас на месте. Нет? Смотрите, какие молодые деревья посажены. Яблони, скорее всего. Точно не знаю. Здесь тоже появились истории. Вот норка. А вон еще игрушки валяются. Никого не видно. Баночку им поставили с водой. Отдыхают, жарко им. Соболей тоже не видно. Смотрите, еще такая висит. Вас купили со звериной фермы. Спасибо, что не стали шубой. Нет никого, все спят. Это одна из причин, почему я не люблю ездить летом в парк. Это, конечно, не главная причина, но одна из них. Тоже история есть. История львов. Кто не видел. А вон мне красавцы лежат. Вон они. Слышь, ты им эту боишься? Вон тигрята, львята маленькие. Очень сюда Красавица. Не, наверное, тут нельзя лазить. Не написано нигде, что лазить. Так поняла, маленькие львята уже здесь, что ли? Да, вон они. Красотки. Большие два льва. Смотри, с колесом играет. Львятки. Пойдем сверху посмотрим теперь. Да там ничего не видно. Ой, а здесь кто-то у нас спрятался. Сирона. Вот у нас Сирона. Да, Они в тенечке, красоточка. видите, лежат, поэтому глаз сверху, смотри, как вон. Вот отсюда. Если только поднесли, Конечно, солнышко. Вон львят, не знаю, видно, не видно, в травке спрятались. Сирона наблюдает. Пошли посетители. Она наблюдает. Да, красотка моя? Сирона. Вон малыши ковыряются в травке.
Выглядывает кто-то. Да? Попа чья-то. Кай, по-моему. Если не ошибаюсь, то это Кай. У него обычно чуб так торчит сверху. Да, точно. Вон Леон лежит. Сирона. Ребята, мыши играют. Кто-то смотрит наверх. Попробуем поближе снять. Ага, гостинцы получили. Ох, и мяско кидает. Мяско кидает. Пойдем, Андрюш, льва посмотрим. Да, Сирона? Вон, смотри, лев лежит. Давай льва посмотрим. Пойдем посмотрим, чем занимается у нас Наоми. Вот они тут вместе лежат, смотрите. Вот она Несси, Наоми. Какая-то коробочка у нее стоит. Наоми спит. Большая стала такая. Какие-то коробочки у них стоят, наверное, играются. Вот Несси. Несси лежит. Все спят, отдыхают. Здесь им, конечно, прохладненько. Хорошо.